Приехал я сегодня на переулок Рахманинова. Сзади меня это апартаментный комплекс, который называется Астория. Здесь осталось несколько предложений в продажу. Давайте сейчас здесь все посмотрим по территории, а также эти предложения. У нас закрытая территория, здесь у нас заезжаем в ворота, парковочные места, здесь на 8-10 автомобилей. И вот такой вот у нас комплекс, который отделан дагестанским камнем. Смотрите, что здесь вообще есть. У этого апартаментного комплекса 3 звезды они получили. На территории своя инфраструктура. Здесь у нас ресторан будет. Сейчас там все тоже доделывается. На территории что у нас есть? Бассейн, ребят. Он круглогодичный, подогреваемый. У нас басик. И пройдем дальше. У нас есть здесь также на территории имеется это мангальная зона, да, зона барбекю, потому что у нас многие ребята, да, любят приезжать и покушать мясо, к примеру. Поэтому, ребят, все, кто любители посидеть, отдохнуть, здесь вот как раз таки есть у нас вот такая вот у нас мангальная зона, летняя такая кухня, да, здесь что-то помыть, сделать. И вот, пожалуйста, шашлычки сделали, и здесь можно будет вот отдыхать. Смотрите, здание у нас получается здесь 3 этажа. Вот. Осталось у нас в продаже несколько здесь помещений. Все они уже полностью с ремонтом, с мебелью и техникой. Заходим. Здесь у нас ресепшн. И вот такая вот здесь уже отделка у нас классная. Пройдем, посмотрим сначала самую маленькую. Здесь у нас площадь 18,1 квадратный метр. Заходим по левую сторону, санузел. У него душевая кабина. Здесь у нас выполнен новый, прям свежий ремонт. Вот такая у нас здесь получается часть зона спальни. Двухспальная кровать, хорошая очень. Здесь вообще прям эркерное окно и телевизор. Также имеется у него здесь холодильник. Все полностью вот именно в такой комплектации продается этот номер. Это самая именно низкая цена в данном апартаментном комплексе. Здесь, смотрите, будет летом красивая зелень. Здесь прям зеленушка будет. Этот номер у нас уже 24 квадратных метра. В принципе, он тоже ремонт такой же. Санузел, душевая кабина. Все в таких же цветовых гаммах. Здесь у нас двухспальная кровать. Холодильник уже чуть побольше. Имеется телевизор. И здесь уже вот побольше вот такая вот площадь есть. Летом будет классно. Здесь реально прям зелень. Вот такой вот номер. Ну, как видите, здесь коридоры, да, у нас даже есть картины. Очень классно выглядит. Это у нас номер люкс. Здесь 71 квадратный метр. Так, здесь у нас санузел. Вот такая одна комната. Здесь вот так вот ставится именно кухня. Под кухню уже здесь все привезли. И технику все. Вот. Сейчас ребята тут все доделывают. И здесь у нас большая вот такая вот спальня. С большим телевизором. Это уже прям такой достойный номер. Он у нас с балконом, с большим. С таким вот балкончиком. Ну, вид у нас вот на дома.
Вот такое есть сейчас, ребят, предложение. Апартаментный комплекс Астория. Здесь буквально осталось 4 номера, которые можно рассмотреть. Сейчас действует здесь акция, поэтому пишите мне, звоните, я всегда с вами на связи.